С вычислением артиллерийских выходов вражеских, с сбором информации, наблюдательными действиями. То есть ведем разведывательную работу, работаем тесно с БПЛА службами. До противника бывает доходим от 200 до 500 метров, как бы, чтобы убедиться, удостовериться. Где-то, если не можем, выходим на службу по БПЛА, что они нам тоже неплохо помогают. Зависим все от ситуации, от местности, от условий погодных. Так говорится, бывает, как говорится, и природа нам очень помогает, а бывает и нет. Все зависит от этого, от местности. Да, последние были выявлены 2 единицы танков Леопарда и 3 единицы Брэдли были уничтожены. Есть подтверждение этому. Победа обязательно будет за нами. А жителям что России хотел передать? Терпение, главное терпение. И все будет. Как говорится, Бог любит Россию. Он нас не оставит. Победа будет за нами по-любому.